Музей должен перейти, так скажем, в интернет локал вот, Он должен быть еще и виртуальным. <связываем> Слушай, он медиа Да, он не только должен быть вот как монументальным таким трехэтажным зданием, он еще должен при этом быть и... Вот музей, который есть Вот мы, будем мы будем рассказывать некие истории, мы можем действительно тут найти там 15 тысяч лет глубинную истории, но важно... А надо ли это услышать, например? Возможно, ему, возможно, э, скажем, история менее, менее важна, возможно, актуальны какие-то другие вещи. Возможно, речь идет не еще в одном историческом факте, а возможно, речь идет об интерпретации. Давайте повернем такой вопрос. Подведем вот какое-то чувство. Интерпретация. Вот как, что можно сделать для интерпретации того, что уже есть? Ведь интерпретация это тоже какой-то определенный взнос, так сказать. Возможно, нет каких-то супер-артефактов, возможно, действительно нет каких-то историй, о которых говорить. Но есть интерпретация — это тоже способ говорить, это тоже способ коммуницировать. Вот что мы можем, если говорить, вот, вот есть так, как есть, вот есть те люди, которые есть. А как мы можем это интерпретировать? Что может музей сделать для интерпретации того, что есть? История такая, как она есть. факты которые есть вот мне кажется это более перспективное какое то давайте подумаем вы интерпретации но ну, это тоже способ на самом деле тоже способ работать с историей это когда мы некую историю которая нас это возможно это путь к освобождению путь к освобождению это получается типа диалога да. даже тот же студент он может быть сопричастным к работе музея. Да. И вот в этом контенте, да, допустим, медийном, он может писать какую-то статью. Он может быть, например, из Малаканского края. И он что-то узнал, допустим, о своих родных, или что-то собрал, свою родовую коллекцию какую-то. Да? И он может написать статью в этот... Да? И не просто он не работник музея, он студент, допустим, естественно, географического факультета Мельтопольского государственного университета. И он взял, написал статья, и пусть она... Просто, на мой взгляд, нужно сделать вот эти все вещи более их популяризировать. Потому что вот эта вся бла-бла-бла, история, даты, куча терминов, они уже настолько просто проели все мозги, они скучные, они сухие, это как блюдо без специй. Все, до свидания, мы это не едим. А студент, он должен что-то вот о, я могу быть сопричастным к этому, да, я могу сам творить историю своего края. В чем проблема? Пожалуйста, вперед. И вот через медийную какую-то, портал музея Мелитопольского студент... Причем это может быть даже какой-то там ну, форум, на котором они могут ругаться, допустим, там. Я считаю, кемерить. Пускай, да, может быть, они... Плохой, да. там... Нет, это неплохой пиар. Пусть они учатся размышлять на какие-то темы. Это важно очень. Да? Вот у нас есть там мои коллеги, говорят, вот так и точка. Все, вы должны это запомнить. Они должны понять, почему это точка. Почему здесь именно точка. Хотя бы дойти до этого, да? А и вот это? в этих размышлениях, в этих дискуссиях каких-то, да, студент будет считать себя, что не ему сказали, и все, ты, ты дебил, запомни это, все вот есть я и ты. А он будет понимать, что он растет, он развивается самостоятельно то бишь он где-то что-то накопал. Да? Ему дают не рыбу, пускай, а удочку. Пускай, да, ему удочку дают. Может быть, даже он ошибся где-то. Нет проблем ошибиться в чем-то. Если человек не ошибается, он ну, вообще никогда не, не делает. А если он, то, он, он же ошибается, он, он идет как-то к чему-то. Да? И, и в этом есть не и не сопричастность, не будет нравиться. Не то, что их привели садом. Они прошли, посмотрели и ушли, и забыли. Давайте так, давайте так, А как как онлайн, это понятно, а там форумы, где идет обсуждение. Оффлайн, это может иметь выражение оффлайн? Вот этот тезис, я могу творить свою историю... Да, встречаться, какая-то конференция студенческая, или просто, я не знаю, там, чай пить, это же возможно, да, для студентов, просто коллоквиум какой-то. Не там в институте. У меня были такие попытки, например, когда мы читали религиозно, и здесь была хорошая христианству посвящена на третьем этаже когда-то. Да, и вот я не в институте просто сидел там за кафедрой, бла-бла-бла, а я приходил сюда, и вот мы там это обсуждали наверху. В зале, где это все да, было. И они вот могут увидеть, и потрогать. Ну, потрогать, меньше нет, ну я думаю, мы до этого доживем. Вот в плане того, что проводить, и проводились же раньше пары, я знаю, как бы, и связанные с биологией. Да, так они и, сейчас проводятся. Да? Конечно. Ну вот. Краеведческие уроки школы заказывают, что хотят Не, на я, нашей думаю, территории я мы про институт уже говорили. И про институт, и про про институт когда они хотят, то и кураторские часы на нашей территории. Ну, а вот еще раз возвращаюсь. Вот, э, можно ли сделать такие вставки в уже существующую экспозицию, там, где может человек, например, некое эссе или некий альтернативный комментарий там, что, э, сделать. Например, что, э, что ему говорит вот, тот или иной артефакт, что ему говорит тот или иной период истории. Да, он может Сказать... сделать личную презентацию, как, допустим, есть художники какие-то мельтопольские, много выдают много талантливых, хороших, одаренных ребят в Мелитополе. Ну, я сейчас вот что смотрю, наверное, то и думаю. Вот здесь у нас сейчас какая-то презентация, допустим, картин, и у студента тоже стикиноут есть, то есть какие-то записные, и они там пишут. Самова моей бабушки стоит у меня там, допустим, там, например, там, на чердаке, и свою фамилию, например, имя. Трое, допустим, там чуть которые тоже там выращиваются, которые... даже, например, ну, что-то общего он в этой картине, ну, да, для себя да. картину, которая чем-то у тебя ассоциируется. ты напишишь что-то нее. я ждал какую-то маленькую записочку, которую потом может прочитать. Или, например, тоже сделать отчасти вот в этом портале линейном, да, музейном вещи, которые вот, ну, по какой-то причине я не могу подарить музею. Да? этот музей может пополняться виртуально допустим какой-то такой сфотографировал там или сделал это, это ну вот, объемное изображение да, и, да, и ты поместил и ты подарил подарок окей такой виртуальный музею да и коллекция музеев да, отлично мы сейчас пока об онлайне пока немножко в сторону как Онлайн — это вообще очень важное направление можно на отдельный проект посвятить Сейчас речь идет о том, вот есть здание музея историческое, да, вот на улице Карломаркса в центре, есть те артефакты, которые есть, есть та экспозиция, которая есть, и задача в том, чтобы из вот строя солдат трансформировать ее в сообщество сущности, которое нечто начинает говорить. Вот мне сейчас, как бы, я пытаюсь вот эту задачу и для себя, и для нас всех суть с одной стороны, а с другой стороны создать такой диапазон, что мы можем внести. Когда интерпретация прозвучала, я сразу увидел, да, это можно действительно сделать какие-то стойки или какие-то зоны, где можно Дайте просто на, на листах бумаги, вот так как кто не знаю, кто был, ли выставка, инвентаризация, как бы герои с пробой инвентаризации» там, в национальном художественном музее, там собственно зал заканчивался вот таким подиумом, экран, где были тимоцианцы времени, и там лежа лежала бумага с фломастерами, и каждый человек мог написать герой для мене mm -hmm. это. Это такого тоже попытка интерпретации, потому что да, я кстати покажу тогда с этой выставки, ну ее можно посмотреть много в интернете выложено. Это такой, эта выставка полностью сделана из музейных фондов. Но это попытка по-другому посмотреть на содержание этих фондов, потому что там есть критический, там критический взгляд на то, что там. Они понимают, что эта часть, которая неотъемлема. Вот музей, там, например, сделано так, раздел, там герои труда, вот так, как изображали, потому что очень, вы ну, знаете, была система худфонда, когда давали разнарядку, надо, например, сделать там сегодня тема Столивара, надо делать на тему Столивара, худфонд это оплачивал, более того, музей потом этот еще закупал, и получается, музей есть заружником это, но можно просто это то я, и не показывать, а можно подойти к этому совершенно по-другому. То есть показал на другом, на другой, когда они в высоте размещены. И там даже есть Ленины и Сталины в этом выставили вот в этом. Но они сделаны так, но я покажу эти фотографии. Да, да. Вот это тоже попытка интерпретации. Там есть вот это вот герой для МНЦ. то есть открытая, открытая рамка в конце экспозиции, когда можно есть место для высказывания. Вот так. Место для высказывания. Вот это же можно сделать. Это же можно сделать в принципе для в любом музее. Просто подумать, где это можно сделать, а место для высказывания. То есть, это... Да, тут место, конек, конечно. Тут можно, во-первых, сделать, кто строил город, да, обратиться к молодежи, пусть они как бы обратятся к своим старикам и, или там отстраивал после войны, потому что, я знаю, город был просто по нулям. Его заново отстраивали. Да, фотографии, может быть, как-то там, вот там моя бабушка участвовала в этом процессе, да, и там история какая-то, да, обязательно это, вот, об этом можно сказать, что этот город из руин поднял Восстанавливал, да. Это как тема. То есть это тоже я могу творить историю. Кто, кто строил его, восстанавливал. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. О чем еще тогда? Это, как мы говорим, все на объект интерпретации mm -hmm. пока. В, в этой категории. Ну mm да. -hmm. То есть одна mm -hmm. это... Ну, в так скажем, в веках. Или то, что описано, и очень-очень многое есть. -очень Не только в Украине